Решила затопить камин. Вот так вот горит камин. Поставила кастрюлю с водой. Вот так вот сделал он. Вот так идет. Ну, нарушили немножко потолок, недоделанный. Ну и пусть так будет. Пока пусть будет так. Потом переделывать будем все равно потолок. Вот так вот дымок идет из трубы. Из трубы идет дымок такой приятный. Посмотрите. Вот, надо что-то сейчас придумать. Придумать за место ящика что-то, какое-то ведерочко, наверное, для дров. Закрыла духовку. Хочу испечь булочек. Попробуем, что получится. Вот, девочки, зал в доме. Это зал в доме. Сюда спальня, туда детская спальня. Вот смотрите, он даже не нарушил красоту зала. Ну, картины я еще поубирала, девочки вышивали. Вот, видите, там матрас. Выставляется матрас, я утащила. Ой, он вот тут лежит. Внук приезжал и на нем играется. Он, видите, он даже не нарушил красоту. Как было чистенько, красивенько, так и стало. О, и Полиночек идет. Моя стряпуха. Булочки сдобные. Чего ты смеешься, стряпуха? Будем пробовать печь булочки. Ну, если у нас получатся булочки, тогда нам ничего не страшно. Посмотрите, какие булочки-улитки. Обыкновенное дрожжевое тесто. Сейчас пойду искать что-то для дров, чтобы дрова красиво стояли. Ну, пока придумала только ведро найти худое. Булочки поставили. Покажу, если не верите. Стоят. Будем сейчас... Градусник к ней дается к печке. 220 там было. Вот, не смотрите, матрас выставляется на кухне. Внук приезжал, Илюшка кувыркался на матрасе. Так, и посмотрите. Сейчас посмотрим. У нас дома тепло. У нас дома 23 градуса, но люди уже подтапливают. Уже ночью-то я бы не сказала, что холодно. Но у нас тепло, это мы пробуем. Мы пробуем. Если у нас получится... Пицца 100% тут получится. Если получится булочки, то жизнь прекрасна будет без света. Ну, пока я пасла козочек, Полинка сделала тесто. Да, что-то надо придумать. Какое-то что-то квадратненькое. Низенькое, квадратненькое. Туда нельзя класть. Ну, можно сушить, там дрова на полу положить. Но там горячо. И вот эта вот стенка сейчас будет горячая. Уже теплая. Труба вот это будет идти. Ну, 5 комнат он не отопит, но отопит мою спальню, зал и детскую. А тут уже... Тут, конечно, нет. Вон муж сидит в интернете. А я пришла с пастбища. Даши у нас нету. Так что Даша уехала гулять. И Лера. Мы с Полинкой вдвоем печем. Сейчас мы изобразим. Как говорила моя бабушка, голь на выдумку богата. Вот и мы. Запах, конечно, булочками объеденческий. Неправильно. Надо камин протопить. Протопить. Не так, чтобы у нас грелся. У нас он сейчас греет дом. Протопить камин. Вот эту штуку, она была закрыта. Я открыла, чтобы пошел жар туда. А булочки-то у меня начали гореть. Вон они, видите, горят сверху. Я открыла. Ой, ну мы это пробуем, мы это учимся. Вот был закрыто вот этот штыречек. Жар шел весь в духовку, а теперь я открыла, чтобы в трубу шел. Потому что надо протопить камин, а потом жар собрать, наверное. Ну, в общем, надо учиться еще тут. Но булочки уже румяненькие. Буду следить, чтобы не сгорели. Вот, Полинка. О, у нас статуэтка, копилка для денег. Тамусь, ну настоящая копилка для денег.
Да, все пахнет булками, все нервничают, все чухаются, все дети чухаются, сыновья чухаются. Вот Пончик. Пончик делает, смотрит фильм, а копилка для денег уже сторожит. Томусь, Тома, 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 никого нет дома. Он Полинчик делает. Тут еще один сынок пришел. Так что все у нас получится. Девочки, мальчики, гляньте, какие булочки. Я уже открыла духовку. Неправильно я сделала. Видите, надо, чтобы жара не было в этом, в камине. Ну, как жар, чтобы был. Ну, ничего, мы научимся. Не боги горшки обжигают, как говорится. И уже булочки. Я даже разломала одну. Она пропеклась. Я вот уже, видите, разломила булочку и уже откусила. Вот, сейчас я их достану. Сбрызну водичкой. Все у нас получилось. Ура! Как Чебурашка кричал. Мы штроили и, наконец, построили. Ура! Вода уже горячая. Так что все засекаю. Все смотрю. Ну, это же пробное все. Все будет хорошо. Вот, видите, наконец-то я поняла. А вот сейчас, если я вот это закрою, вот так закрою, то она будет как печка топиться, в ней будет жарко. Вот. А когда печешь, наверное, надо приоткрывать, закрывать. В общем, тут все надо еще разбираться. Но главное получилось. Показываю булочки. Ты-ды-дым! Ту-ду-дум! Вот такие булочки, вкуснятина. Я уже разломила. Пропеклись булочки. Все булочки пропеклись. Ну, никто не подсказал поставить чайник к булочкам. Сейчас заварим хороший свежий чай. Ого! А тут уже дегустируют. Пришла Лера. Булочки. Вы посмотрите, у нас другие-то уже лучше булочки-то получились. Вот. Чайничек сейчас заварим. Накрывай их, пусть они будут это отпариваются, такие тепленькие. Вот сколько булочек. О, все. Ох ты. Все радуются, да, пахнет булочками на весь дом. В летней кухне даже пахнет булочками. Будем пить чай. Сейчас покажу, сколько мы напекли. Вторые у нас и третьи уже лучше получились. Так что на ошибках учатся. Дерзайте. Вот у нас и все получились. Вот это вот первые булочки, а это уже пошли вторые и третьи. И все пропеклись, девочки. Ой, горяченькие. Так что научились. Сейчас заварим чаек. Вот этот чаек мне прислала женщина с Западной Украины. Я у нее, Катя, она меня смотрит, и я передаю ей большой привет. Я у нее покупала сушеные белые грибы. Грибы очень дорогие, но вкусные. Очень вкусные. Так что у нас запас грибов тоже есть. И она мне в подарок закарпатский чай. Вот, положила закарпатский чай. Тут все и ягоды, и фрукты, в общем, и какие-то, ну, в общем, что-то нам незнакомое, какие-то орешки. Все это мы заварим, и будет вкусный-вкусный чай. Так что всем всего хорошего, спасибо за просмотр. Мы, как называется, не дегустировали, а проверили. Проверили камин, подготовились к зиме. И все у нас будет хорошо. Что и всем желаем.